Приветствую тебя, зритель, и добро пожаловать на мое следующее видео, посвященное изучению языка программирования C++. В этом видео мы затронем такую тему, как расширение проекта, то есть что мы делаем, когда у нас программы становятся чуть более чем 100 строк кода в одном файле. То есть когда мы говорим о том, что появляется дополнительная логика, ветки там всякие, подлогики и так далее. В этом случае, естественно, одним файлом мы уже обойтись, не то что не можем, но нежелательно, по крайней мере, этого делать, и в любом нормальном проекте есть большое достаточно количество файлов, директорий, и в том числе хедер файлов. И тут важно сказать, что в C++ есть именно файлы исходного кода, да, source файлы, и есть хедер файлы. И в этом смысле C++ немножечко отличается от большинства, наверное, современных языков программирования, у которых есть просто либо, знаете, как модули называют, то есть просто есть один файл, он подключается и все. В чем тут дело? Все дело в том, как компилируется язык C++. То есть именно source файлы, которые являются единицами, так называемыми юнитами или единицами трансляции, да, а есть хедер файлы, и в этих единицах трансляции, что немаловажно отметить, хранятся именно определения функций, классов, структуры. Мы пока не проходили классы структуры, но просто можете на примере функций, да, запомнить, что хранятся именно определения функций. А вот в хедер файлах хранятся просто предварительные объявления функций, классов и структур. И в этом смысле, то есть нужно понимать, что когда мы подключаем, грубо говоря, в какой-либо файл какую-либо функцию, мы подключаем просто ее предварительное объявление, то бишь мы подключаем header файл, а source файл у нас нигде не подключается. То есть в C++, конечно, можно взять, писать все в source файлах, подключать везде source файлы, но в этом случае вы, во-первых, рискуете нарваться на конфликт имен с очень-очень высокой вероятностью, а во-вторых, вы подключаете намного больше кода, что, естественно, является неэффективным подходом. То есть, смотрите еще раз, концепция заключается в чем? Мы разделяем логику таким образом, что предварительные объявления лежат в хедерах, а определения лежат в source файлах. И source файл, он указывается как единица трансляции при компиляции, а header файлы просто уже при написании кода в проекте, в конкретных файлах подключаются с помощью директивы include. Что ж, это маленькая преамбула, все это пока что звучит, я думаю, достаточно голословно и общо. И для того, чтобы разобраться уже конкретнее, мы, естественно, откроем редактор, зайдем в директорию, специально созданную для изучения данной темы, и начнем с того, что есть, предположим, давайте начнем с самой базовой ситуации, когда у нас существует только один файл, скажем, какой-то условно main cpp, и в этом файле есть какая-то простейшая логика. Начнем вообще, мы пока не проходили, как я уже сказал, классы и структуры, но мы проходили функции. И в этом плане мы вольны сделать что? Мы вольны объявить в main какую-либо функцию, неважно какую. Пускай это будет моя любимая в плане примеров функция, которая просто принимает два числа, складывает их, возвращает результат. Int value 1, int value 2. Здесь я оставлю предварительное объявление, я делаю это нарочито для того, чтобы реализовать вышеупомянутую логику расширения проекта с помощью source файлов и header файлов и вынести в них логику наших функций. А здесь у нас будет, соответственно, определение функции. Соответственно, мы возвращаем value 1 плюс value 2. И, естественно, тут все нормально, все банально, да, есть функция, мы можем ей свободно воспользоваться, потому что выше объявлено предварительное объявление, то есть если бы его не было, то имя этой функции для компилятора на момент ее вызова было бы просто неизвестно, да, если мы пытаемся вызвать, он скажет нам, что, LSP нам подскажет, что используется необъявленный идентификатор func. Если мы вернем предварительное объявление, то проблема сразу же пропадает и все становится на свои места. Так вот, а если мы сейчас порассуждаем на тему, что мы пишем не просто какую-то простейшую программу, которая укладывается в 100 или менее даже строк кода, да, когда мы только обучаемся, а мы начинаем потихонечку уже переходить к серьезным проектам,
логики, соответственно, становится намного больше, логика ветвится, и естественным желанием, ну, по крайней мере, может быть, не поначалу, но в дальнейшем, будет то, что вы захотите разделять логику. Вы захотите эту логику как бы абстрагировать, вы не захотите писать все в мейне, ну или, по крайней мере, как бы по прошествии определенного количества времени, когда вы прогаете, вы начинаете понимать, что все это становится очень громоздко, все это очень неудобно, и хочется все это по логике разбить. Так вот, в этом случае мы делаем что? Давайте откроем терминал. То есть, смотрите, мы предполагаем, что у нас не одна, да, самое главное, не сказал, что к чему я подвожу, что у нас, допустим, не одна функция main, а таких функций становятся десятки. То есть буквально мы, допустим, можем написать одну функцию, вторую, третью, пятую, десятую. Ну и в итоге мы получим то, что у нас в мейне куча грязи, куча какой-то логики разрозненной. И у нас, грубо говоря, ответственность на функциях совершенно разная. Одни функции там, допустим, математические, другие функции просто с каким-то так называемым грязным эффектом, которые банально принты делают. Третьи функции еще какую-то логику организовывают. И в этом случае мы, естественно, хотим все это как-то разделить. Так, заходим, соответственно, в папочку, директорию. И что нам нужно сделать? Вспоминаем, да, из преамбулы, которую я озвучил в самом начале этого видео, что первое, что нам нужно сделать, это создать для каждой, ну, грубо говоря, не для каждой функции, а для группы функций. Ну, в нашем случае у нас пока только одна функция, и мы хотим ее как бы вынести во внешние файлы. Нам нужно создать для нее, во-первых, source файл, то бишь файл с расширением cpp. Давайте назовем его по имени функции и назовем, ну, соответственно, func.cpp. Далее нам нужно создать header файл. И смотрите, что немаловажно, в source файл мы выносим определение функции, то есть именно вот это дело, то есть именно определение. А вот создав header файл, тоже давайте func, но только теперь с расширением hpp, мы захотим положить уже объявление функции, да, предварительное объявление. И смотрите, еще такой момент, именно при создании header файла вы вольны выбрать расширение либо hpp, либо просто h. Но если вы работаете именно с языком C++, я, конечно, порекомендую вам создавать именно с расширением hpp, потому что h это расширение, которое возможно, дозволено делать при использовании языка C++, но это скорее для обратной совместимости с языком C. То есть это расширение характерно именно для языка C, и, конечно, компилятор, он вам это простит и скомпилирует, но вы, скорее всего, насколько я помню, вы получите варнинг, то, что вы используете расширение не HPP, а H. То есть я советую использовать расширение HPP. Ну и, в принципе, так скажем, что это считается хорошим тоном в C++. Вот, и давайте далее я крупнее вот так вот редактор сделаю. Открою еще два окошечка. И давайте откроем здесь func.cpp, то бишь в source файл. Сделаю тоже его крупнее сразу, только не так это делается в Emacs. Вот. Так, и в том числе, а что такое? Вот. И в том числе открою сразу header файл func.hpp. Тоже покрупнее сделаю шрифт. И как я уже сказал, что мы делаем? Мы переходим сюда и забираем сначала, ну давайте сначала, раз я в такой последовательности начал объяснять, давайте придерживаться ее. Мы забираем определение функции, прям вырезаем его отсюда и копируем сюда, в source файл с расширением .cpp. А, как я уже сказал, в header файл мы вырезаем и копируем предварительное объявление. То есть, смотрите, смысл в том, что мы теперь нашу функцию переложили ее предварительное объявление и определение в отдельный файл, который назвали ровно так же, как эта функция называется, и теперь наш main стал чище, то есть мы разграничили логику. И для того, чтобы воспользоваться данной функцией, все, что нам нужно сделать, это воспользоваться вот этой директивой include. Это директива препроцессора, если что, я далее сейчас буду более подробно про него говорить.
Вот, ну, вам уже, в принципе, знакомо, мы с помощью нее обычно подключали какой-то IO-стрим и так далее, да, но сегодня мы немножко подробнее разберем вообще, что такое макросы, что такое препроцессор и в каком месте компиляции он вообще стоит, так сказать, в каком месте компиляции он вызывается. Вот, и теперь нам нужно, но теперь уже используя не фигурные вот эти треугольные скобки, а именно, ну, точнее не фигурные, а именно треугольные скобки, виноват, мы используем двойные кавычки и подключаем наш header файл, который, вспоминаем, называется func.hpp. Все, подключили header, и давайте, знаете, я что сделаю? Ой, виноват. Я сначала закомменчу этот include и попробую вызвать нашу функцию, да? Ну, естественно, у меня ничего не получится. То есть компилятор сразу мне скажет, о, типа, ну не компилятор, в данном случае LSP в редакторе. Вот, но компилятор тоже скажет, если вы попытаетесь скомпилировать именно программу. Вот, он говорит, что используется необъявленная переменная. И вот, когда мы подключаем include, мы подключили предварительное объявление функции, только предварительное объявление. Но вы скажете, во, блин, а как же так? Почему мы имеем право просто предварительное объявление подключить, но при этом у нас отработает нормально функция? Я скажу, да, отработает, потому что при компиляции мы передадим теперь дополнительно еще один source файл. То есть мы не только main.cpp отдадим на компиляции, но еще наш func.cpp. И получается, что компилятор по вот этому предварительному объявлению, по метке этой функции, он будет знать, к какой функции обратиться. И он в этом Unity трансляции, то бишь в нашем func.cpp, из которого будет создан так называемый объектный файл при компиляции с расширением .o, он заберет оттуда функцию. А если быть точнее, есть, короче, при компиляции создаются таблицы с метками функций, но мы не будем, я не буду сейчас закапываться в эти дебри и объяснять всю эту тему прямо вообще до конца. Вам нужно просто понять пока что на базовом уровне, что когда мы компилируем нашу программу, которая состоит уже более чем из единственного файла, мы отдаем на компиляцию все source файлы с расширением CPP, и хедеры мы не отдаем, их видно и так. То есть хедеры используются просто для того, чтобы хранить предварительное объявление и подключать в те файлы, где мы хотим использовать какие-либо функции, которые находятся в любой из единиц трансляции. Под единицами трансляции, напоминаю, я подразумеваю здесь source файлы с расширением CPP. Давайте попробуем все это сейчас облечь в реальные действия, то, что я сказал выше, и скомпилировать нашу программу. Теперь я указываю main.cpp и плюс указываю еще func.cpp, то есть нашу вторую единицу трансляции. И, соответственно, на выхлоп bin идет. И воспроизведя функцию, ну, виноват программу, да, давайте результат выполнения функции куда-нибудь все-таки вернем. Воспользуемся std-шечкой, столь привычной, я надеюсь. И перекомпилировав программу и ее запустив, мы видим, что функция совершенно верно вернула 300, то есть компилятор увидел определение функции, которая находится вот в этой единице трансляции func.cpp по предварительному объявлению, которое было подключено с помощью header файла func.hpp. То есть с помощью вот этого include мы просто, грубо говоря, как будто бы буквально подключили содержимое этого хедера. И поэтому компилятор смог его найти, потому что у него была скомпилирована единица трансляции и был получен объектный файл с расширением .o из func.cpp. То есть он такую функцию посмотрел, такой, окей, func, да, есть такая метка, в таблице нашел такой, и нашел, грубо говоря, вот в этом объектном файле, который получился из func.cpp, нашел определение для данной функции, и поэтому смог ее вызвать, отработала тело функции и вернула результат. То есть все, казалось бы, все нормально, да, понятно. То есть создаем source файл, кладем в него определение, создаем header файл, кладем в него предварительное объявление и функции, ну и уже предварительное объявление просто хедерами подключаем с помощью директивы include. Но на самом деле мы еще не все тут сделали. Все, что как бы необходимо сделать для того, чтобы у нас не возникло потенциально достаточно неприятных проблем с конфликтами имен. Мы должны обезопасить нас от возможного множественного подключения
данного хедера. То есть, смотрите, дело в чем, когда мы расширяем проект достаточно сильно, когда проект растет, файлов становится большое количество, и положим, наша функция, которая просто складывает числа и возвращает их сумму, будет использоваться в очень большом количестве файлов. То есть мы начнем там в один файл подключим, в другой файл подключим, в третий, потом изнутри другого файла мы этот файл куда-то подключаем, например. И тут может возникнуть конфликт имен. Может получиться такая штука, что мы в один и тот же файл в итоге подключим этот хедер дважды. И в этом случае мы получим конфликт имен. Но чтобы этого избежать, мы воспользуемся опять директивами препроцессора, так называемыми. И вот здесь, да, ребят, я обязан, конечно, сказать, что такое препроцессор и на каком этапе он отрабатывает. Это очень важно. Дело в том, что компиляция source-кода, вообще, ну, в принципе, компиляция языка C++, она происходит в несколько этапов. И первым этапом является именно прогон препроцессором файлов. То есть первое, что происходит, это именно работа препроцессора. Препроцессор — это специальная программа, которая также, как в принципе основной компилятор C++, она прогоняет весь файл и делает макроподстановки. Она видит вот эти директивы препроцессора, которые, да, через хэштеги. Ну, например, мы пока что использовали только include, но сейчас мы познакомимся еще с парочкой новых директив. Она видит include и знает, что в этом случае нужно подключить содержимое такого-то, такой-то библиотеки OStream и такого-то файла func. И то есть запоминаем, что первое действие в компиляции у нас это отработка препроцессора, который прогоняет, причем бывает, что там, по-моему, есть в 2 прохода, по-моему, иногда в 1 проход, иногда в 2. Ладно, не буду вас обманывать, а то еще ошибусь. Смысл в том, можете запомнить пока для простоты, что один проход, и, грубо говоря, все вот эти директивы препроцессора происходит макроподстановка, то есть препроцессор что-то делает. И смотрите, для того, чтобы нам избежать вышеупомянутого конфликта имен, потенциального, да, конфликта имен из-за подключения нескольких хедеров файлов в один и тот же файл, нам нужно воспользоваться сначала директивой препроцессора, которая пишется следующим образом: if and def. Как это расшифровывается? Если полностью ее расшифровать, получается if not define, то есть если не определено. А если не определено что? Не определено следующее имя func, например. То есть, смотрите, смысл в том, что если не определено вот такое имя func, то в этом случае, мы переходим дальше, define, то в этом случае определить это имя, и проверку мы эту заканчиваем только здесь, с помощью еще одной директивы препроцессора endIf. Смотрите, ребят, еще раз, то есть по сути вы можете воспринимать это как базовый оператор условного ветвления if. То есть вы можете воспринимать это как просто оператор, который вам уже, я думаю, очень даже хорошо знаком. Мы делаем проверку, если не определено, то есть not def, if and def, if not def, если не определено данное имя, в этом случае определить данное имя. И в конце мы эту проверку просто завершаем. Но смотрите, обратная ситуация, то есть как нас эта штука, кстати, эта штука, скажу сразу, она называется header guard. В переводе с английского типа страж хедера, что-то типа того, пафосное такое название, мне нравится на самом деле. Вот, этот самый header guard нас спасает. Но как? Дело все в том, что единожды подключившие, то есть куда-либо header, в какой-либо файл, у нас определится с помощью вот этого define func, то есть смотрите, первая что строчка, да, она отработает, в хедере будет, ну, препроцессор сделает проверку, определена ли func в этом файле. Если она не определена, он делает define, то есть он определяет это имя func. И все, далее подключая, все нормально, отрабатывает, предварительное объявление подключается, либо любой другой текст, который будет написан здесь, и все, он, то есть, ну, прогоняется, все выходит, и все нормально. Но при следующей попытке подключения в этот же, да, файл, где мы уже подключили хедер, в котором было определено данное имя, напоминаю, да, мы определили теперь уже имя. И если мы второй раз заходим, то препроцессор, он проверяет if no def, проверяет, не определено ли это имя,
оно определено. И получается, что директива не отрабатывает. То есть, понимаете, тут обратная логика. Он проверяет на то, что не определено. То есть, если не определено, то определить. Но так как первый раз мы уже определили, значит, оно определено, if не отрабатывает, и он моментально просто выходит отсюда. То есть, не будет подключена, не будет еще раз заново не определена эта функция, потому что она уже определена. Он просто отсюда на end if прыгает, и все. Предварительное объявление не подключается, мы, соответственно, не получаем никакого конфликта имен, все отрабатывает нормально, все счастливы, программа работает, все хорошо. Вот, ребят, в принципе, пока что, я думаю, и так достаточно информации вам на данный момент. То есть это, если вы все вот это освоите, уже вам позволит разграничивать вашу логику на банальные, простенькие вот такие сурсы и хедер файлы. То есть теперь вы вольны, понятно, что я показал на примере одной функции, но даже если функций будет много, предположим, мы хотим создать source файл и header файл, который будет содержать в себе, соответственно, определение каких-то математических функций, набора, да, то есть не одну функцию, а набора математических функций и предварительных объявлений этих функций. Давайте я даже для примера еще одну функцию напишу, ну просто, чтобы вам прям нагляднее было. Я тогда эту функцию, давайте назову как сам, да, она складывает. А вторая функция, допустим, будет, знаете, как-то sub, да, ну типа вычитание. Я забыл, как расшифровывается, ладно. Я просто по ассемблеру помню, что вроде она sub называется. Вычитание. Или пускай, я вот помню, divide это деление, div, чтобы не ошибаться. Тоже пускай value 1, value 2. Не знаю, почему он меня перекидывает постоянно. Надо наказать LSP за то, что он вот так мне мешает писать код. Ну ладно, я потом его накажу. Value 2. И здесь мы... То есть первая функция у нас так и остается, которая просто суммирует два числа. И, допустим, мы расширяем нашу условно библиотечку, такую небольшую, математическую, новой функцией, добавляем функцию деления. То есть у нас получается, что положим value 1, будет делиться на value 2, и результат мы будем возвращать. Но для этого нам, для того, чтобы нормально использовать, так как мы это обозначили, да, выше, нам нужно предварительное объявление переместить сюда. И все, нам теперь достаточно... Что? Functions that differ only in their return type cannot be overloaded. Братан, ну я не пытаюсь перегружать. Я ошибся. Я думаю, что я не пытаюсь перегружать функции. Пытаюсь, да? Ладно. Вот. Так, что такое? Да, undeclared. У меня нету теперь фанк. Есть сам. А тут что? Мы получили конфликт со стандартной библиотекой, что... Да елки-палки, ну ладно, хорошо, давай назову divide. Вы представляете, какая интересная... Да, я на конфликт имен с какой-то стандартной функцией напоролся. Ну, сорян. Ладно, назовем тогда сам divide. И давайте теперь я могу даже, знаете, для красоты переименовать свои функции. То есть не просто func, а, предположим, мы расширяем нашу математическую библиотеку. Добавили в нее новые функции. Соответственно, теперь назовем mat.cpp source файл. И переназовем header тоже func hpp. Соответственно, тоже mat hpp. Ну, так просто красивее. Соберем еще раз. No such file. Да, конечно, разумеется, я поменял название файла. Файл, да. Еще желательно, конечно, здесь вопросы порешать. H. Почему H? Mat H. Это опять это не то. Это стандартная какая-то штука. Давайте подключим именно мою. Все, видим, что отработает. Давайте вторую тоже функцию вызовем. Divide. Ну, разделим, например, 10 на 2. Еще раз скомпилим. Что такое у нас?
Так, ладно, ребят, тут у меня небольшие технические трудности возникли, наверное, просто ЖШ мне приколов подсунул. Я башем обычно пользовался очень долгое время. И ЖШ, он же умный, как бы забота о программисте, там все дела, все, что я очень люблю, нет. Хорошо, я понял. У меня в Emacs хранятся старые, типа... Ой, братан, понял тебя. А, сейчас нет, не то, подожди. Main, mat, cpp. А, ну да, я понимаю, хорошо. Прекрасно. Divide. И тут, соответственно, тоже будет прикол. Mat hpp. А, нет, тут я поменял. Да, вот теперь она соберется. Сори за такой косяк. Я вообще в баше, по-моему, у тебя пропадает, когда ты переименовываешь файл, у тебя не сохраняется старый файл, это нормально. То есть ты хочешь... Ой, это забота. Не люблю чрезмерную заботу программ за программистом вообще. Все, ребят, вот так отрабатывает, все нормально. Просто это на самом деле не суть важно. Я думаю, вам и так понятно, что, ну, просто, допустим, есть какое-то количество функций, которые объединены общей логикой, допустим, они что-то считают. Соответственно, вы хотите создать такую маленькую математическую библиотеку, вы все эти функции выделяете в ваш source и header, и потом просто подключаете по месту там, где вам это необходимо, и все. То есть все, ребят, в принципе, я думаю, что пока что вам для начала достаточно этой информации, чтобы уже организовывать свои там небольшие проекты. Спасибо большое вам за просмотр. Если контент вам нравится, поставьте мне, пожалуйста, лайк, подпишитесь на канал и добро пожаловать в комментарии. Если есть какие-то замечания, дополнения, пожалуйста, готов к адекватной критике. Так, и напоминаю еще, что я являюсь стримером, у меня вы можете найти под каждым видео на YouTube ссылочку на мой Twitch канал, заходите, пожалуйста, если тоже какие-то вопросы по видосам, пожалуйста, я, если не занят, всегда отвечу, а в большинстве случаев я не особо занят, вот, что там, корпею над своим проектом, скорее всего, сижу или монтирую последнее время, вот, заходите, пожалуйста, милости прошу, задавайте вопросы, постараюсь ответить, если буду обладать какой-либо информацией по сути вашего вопроса. Все, ребят, еще раз благодарю за просмотр. Удачи вам в обучении. Пока.